Уважаемые товарищи, добрый день. Presiden Rusia Vladimir Putin pada Selasa siang tanggal 29 Oktober tahun 2024 mengumumkan kepada militer Rusia bahwa latihan penyerangan nuklir perlu segera dimulai. Presiden Putin menyebut telah mengajukan kepada pimpinan formasi terkait untuk menggunakan peluncur rudal jelajah balistik Rusia sebagai alat latihan. Dirinya menyebut bahwa penggunaan nuklir merupakan tindakan ekstrim namun harus diperhitungkan agar menjamin keamanan dan kedaulatan negara. Putin juga menyebut adanya ancaman baru dari pihak luar, hal ini mengingat ikatan aliansi yang semakin erat dengan kekuatan blok timur seperti Iran, China, dan Korea Utara. Надежным гарантом суверенитета и безопасности нашей страны. Позволяет решать задачи стратегического сдерживания, а также поддерживать ядерный паритет и баланс сил в мире, как объективные факторы глобальной стабильности. Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы. Будем и дальше совершенствовать все их компоненты. Ресурсы для этого имеются. Подчеркну, мы не собираемся втягиваться в новую гонку вооружений, однако будем поддерживать ядерные силы на уровне необходимой достаточности.